Всем привет, ребята! Вы на канале Magic Stories. Вообще-то Magic Stories. Какая разница? Это просто на английском. Меня зовут Кэти Босс. А я Боди Босс. И мы сегодня будем... У меня сегодня день рождения. И мы сегодня его будем справлять. Я очень переживаю. А вы пока что послушайте ее. Ребята, я пошла наряжаться, ребята. Давайте вот так вам все расскажу. Я просто люблю лежать, я ленивочка. Слушайте, ребята, нажимайте лайки и подписывайтесь на канал. И нажимайте колокольчики. Ладно, я пошла за подарками. Вот, ребята, какие у нас подарки. Вот один. Сейчас его вот сюда вот положу. Чтобы он не отвлекал. Ой, извините, ребята. Это не я была. И вот такая брелочек для нее. Она это любит. Еще ее подружка подарила ей тапочки. Просто она в другом городе живет. И скоро приедет. Просто у нее задержался самолет. Вот. А теперь, ребята, я вам расскажу классную вещь. Ну, плохую вещь. Мы зашли на безопасный режим, чтобы наш канал не обокрали. Мы думали, что это будет так. Потому что мы недавно создали этот канал. Но оказалось, вы не сможете теперь писать комментарии. У меня аж голос осип. И поэтому, ребята, очень срочно. Надежда на вас, пожалуйста. Ребята, на нас вся надежда. Поддержите нас, поставьте лайки. Пишите в комментариях, когда я все исправлю. И вот, мы после этого видео сразу пойдем и исправим все это. Вот. И, ребята, вышли в зоомагазинах в России, и они начинают быть в Украине. Такие ошейники, которые бьют током животных за лай. И самая страшная проблема, что их покупает миллион. Поэтому, пожалуйста, поддержите нас. И не покупайте этот ошейник. А если ваши друзья это уже купили в России, скажите им, чтобы они это выбросили просто. Либо похоронили. Потому что животным ведь больно. И на каналах Magic Pets, Magic Family и Animagic, ссылку я оставлю на них внизу. Вышло тоже такое видео. Там Аня и хозяйка питомцев рассказала, как это работает, и показала на себе. Это очень было больно. И, ребята, мы против, но ничего. Мы против живодерства с животными. И мы все сделаем, чтобы им помочь. У нее там даже есть ссылка, чтобы помочь этому. И еще, ребята, сейчас многие люди убивают зверей просто для чемпионата какого-то мира. Начались в России. Приближаются к нам. Это просто все для чемпионата мира. Я просто надо 1 000 000 гривен. Точнее, долларов. И подпишите контракт, чтобы их не убивали. Это тоже на Magic Pets, Magic Family, Animagic. Как я уже сказала, там ссылка будет внизу, в описании. У меня же голос осип. Вы против живодерства с животными, поэтому, ребята, пожалуйста, сходите на тот канал и подпишите контракт. И так их не будут убивать, а то уже много животных убили. Честно. Она уже за это время нарядилась. Я вернулась. О, что это вы здесь делаете? С днем рождения тебя. Спасибо. Ребята, гляньте. Мне подарили вот такую бутылочку красивую. Там водичка лежит сейчас. И вот такой поводочек. Я сейчас его прям одену. Прям в видео. Эй, гляньте. И, ребята, я делаю тапочки, которые мне подарила моя кузина. Она сегодня приедет. У нее задержался самолет.
А может, это уже Анна говорила в видео? А, ладно. Все равно, ребят, пожалуйста. Я слышала все через комнату, что она говорила, и это правда. Это не ложь. Так что поставьте лайки и переходите по ссылке внизу. Вот видите, ребята, я говорила правду. А именинникам все равно надо верить. Да-да-да. Она все равно никогда не врет. Если она врет, она никогда в жизни это не простит. Да, не прощу. Ладно, я пошла одеваться, наряжаться. Прямо в видео. Ага, трудно. Давай, ты почти молодец. Вот так я... Тут надо подправить. Вот так. Вот так я в нем выгляжу. Я не знаю, красиво вам, ребята, или нет. Но, по-моему, очень красиво. Ладно, ребята. И там есть такая застежечка, она сейчас расстегнутая. Да, я сейчас застегну. Хотя пусть будет, ребята, расстегнутая, это ее очень трудно застегивать. Очень трудно. Очень. Вот, ребята. Ну, я красивая в этом. Ой, ребята, можно на хвостик так подцепить мне и носить. Ладно, ребята. Да, ребята, ладно. Будем справлять мой день рождения. Точнее, песню петь тебе. С днем рождения тебя я поздравляю. В этот день на небе загорелась звезда. С днем рождения тебя я поздравляю. Этот день я не забуду никогда. Я проснусь с утра пораньше и подарок соберу. Пусть он простенький, не важно, важно, что тебя люблю. Я оденусь, как ты хочешь, и в квартире уберусь. Торт я испеку на праздник, и я дальше не просплю. С днем рождения тебя я поздравляю. В этот день на небе загорелась звезда. С днем рождения тебя я поздравляю. Этот день я не забуду никогда. А сейчас я приму поздравления и пойду покупать подарки, чтобы... И принимать от моих друзей. Слушайте внимательно. Она не приехала, потому что самолет застыл у них на ходу. И они упали прямо в речку. Но ничего, все выжили. Поставь лайк, если ты не мормок. И скорее жми подписку. Потом и еще там есть колокольчик. А если ты его нажмешь, сможешь наш первым увидеть наш ролик. Первым под ним оставить свой коммент. Значит, возможно, он в наше видео вдруг попадет. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, с днем рождения, тебя я поздравляю, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения, Камера уже работает? Не знаю.